На складе пожар, горение твердых материалов. Внимание, внимание. Говорит инструктор, пожалуйста, профилактики Гугович. Только что произошел пожар на складе товаров материальных ценностей, отдела математического снабжения. Подхожили. Я заместитель начальника главного управления по полковник работаю в заместитель начальника Московского специализированного порта Никотера Петровского сегодня мы провели учение спасательными службами э, Николаевской области на территории э, нашего предприятия. Э, значит, э, цель этих э, учений была отработка э, сил и средств э, гражданской защиты предприятия совместно со спасательными службами, взаимодействие этих наших подразделений. И учения показали, что э, мы совместно с э, спасательными службами э, Отработали четко ряд вопросов именно по эвакуации э, имущества, по тушению пожара, по э, извлечению э, пострадавших из э, мест, место Лава. И, э, также показала ряд недостатков, которые мы увидели, и в будущем мы постараемся отработать эти вопросы более четко. В целом учения прошли удовлетворительно, и в принципе все вопросы были отработаны. Согласно плану работы главного управления, сегодня проведены тактико-специальные учения на морской специализированный порт Никотера. Основная задача была отработать действия аварийного персонала объекта, местной пожарной команды, а также взаимодействие с подразделением оперативно-спасательной службы. Хочу отметить, что с момента получения сигнала о пожаре незамедлительно выехала в расчет местной пожарной команды, в целом. Приняты все необходимые меры для, для локализации, и нераспространения пожара. Оперативно организовывается работа объектового штаба с поставленной задачей. Согласно таким сказателям мы справились.